Привет, Али. Пока, Али. Так, а мы тем временем лапку повыбиваем. Еще. Так, руки дерева еще. Так, рубим. Понятно. Дерево не выпало. Ну так. Кстати, у нас будет уголь там на локации. Да, изначально будет уголь на локации. И так далее. Этим я скину. Вот это. И вот так. Так. Возьмем уголь. Все в топку. Не лагает, не бойтесь. Так. Кролик. Кстати, мой тыквенный суп уже изготовился.